Друг, клюет что-нибудь? Юрка, нет у меня пока что нету. А у меня есть, Вовка! Да, ты молодец, ты чувствуешь уже. Вот он. Вот он. Красавелла, килограммовый налим. Первый в этом сезоне 2019 года. 30 ноября, друзья. Мы выбрались наконец-то с Володей на лед. Это первая наша вылазка. Лед довольно странный. Здесь 20 сантиметров, а в 50 метрах журчит вода. Ну, течение очень сильное на каме. Ну, вот так вот. Пытаемся. Да, мы пытаемся. Ловить. Сделали буквально пару лунок. Вот на второй лунке у меня прицепился хороший налимчик килограммовый. Это очень радостно. Мы сейчас продолжим рыбалку, и, может быть, нам повезет еще. Супер. Классный лед. Лед отличный, прочный, замерз без снега, прозрачный был до этого. Течение очень сильное. Мы стоим на протоке. Там слышно, гром гремит. Один в один, как гром гремит, только это лед на каме ломает. Раскаты грома. Довольно так устрашающий там звук. Пока один хороший налим взял сразу, уверенно. 2 раза потянул, и 3-й раз уже очень уверенно потянул, я подсек. Сегодня поздновато приехали. В следующий раз расставим донки с фонариками. С ними как-то повеселее. Что такое? Рыба. Да ладно. Давай, давай! Наконец-то! Я так рад! Классный олимчик. Блин, все-таки мормышка, да? Да, вот эта мормышечка маленькая, она работает. Блин, а вот весь вечер мы рыбачил с другой. Говори-ка, да. Так что вот она. Подтяга. Я тут сейчас такой поставлю, у меня есть. Есть? Да. Классно, олим. Ну, Володя, расскажи, как это было? Как это Я было? отвлекся, ты же пошел бурить. Ну, Да, да. Я говорю, здесь не бури, здесь поставушечка стоит у меня. Ага. Вот. И что-то чувствую, ну, в обратную сторону. Не понял, раз, вес. Раз Класс. и есть, печеночка, да, жареная? Вообще, я так хотел сегодня О, поймать. молодец. Блин, Поздравляйте. четко, класс. Слушай, ну может выход, что? Сейчас еще попробуем, Бурим, а? бурим. Давай. Прикольно. Я же говорю, здесь что-то был как будто подход. Он, видимо, подошел, как-то Да, вот да. что-то было. Я думал, может, аномалия какая-то. Ну, в смысле, аномалия. Ну, класс. Я так рад. Сфоткать Причём тебя, нет? нормальный. Фоточку. Хочешь? Давай, давай. Сейчас я подойду. Молодец. Блин. Так, второй налимчик у нас. Мормышечка-то, оказывается, рабочая, реально, да? Да. Четко. Посвечу ультрафиолетом. И потом она будет долго светить. Опа, вот она как. И тут на лимчике ам. Здорово вообще. Видно, Вов, кстати? Да, ее прям вот в воду опускаешь, еще видно, как она там, ну, уходит. Да, да. Ветерок утих. Но завтра обещают метель. Вообще слом погоды какой-то. Тут 2 недели стояла довольно морозная погода, градусов 10. Одинаковая, да, стабильная. Без снега. Да. И вот, когда у нас появилась возможность ехать на рыбалку, тут как раз у нас слом погоды, поэтому особых раздач не наблюдаем, но мы поймали уже по налиму. Я очень счастлив. Я тоже. Да. Поклевки видели. Ну, вообще я вот отмечал, что по первой лёде, ну как, сейчас уже как бы не первый лед, но наша первая возможность выбраться на лед. Поклевки бывают иной раз такими очень резкими. В том году мы с Маратом, когда тут были, по первому льду лед еще был такой, не как сейчас 20 сантиметров, а сантиметров 7-8, наверное. Потрескивал даже. И вот у меня один налим такой за килограмм, кило 100, по-моему, я взвесил. Он клюнул вообще очень замечательно. Главное, сначала у него была поклевка. Я приподнимал, как обычно. И опа, чувствую, ну, контакт есть. Подсек, и тяжесть возникла, и тут же сход был.
Я почувствовал, что что-то хорошее. И все, я, честно говоря, не понял. Ну, может быть, там ветка или коряшка. Ну, были мысли, что это рыба. А потом, представляешь, вот где-то я пробурил метрах, наверное, в 4 от этой лунки. Уже какую-то по счету лунку после этого случая. И у меня тут же, значит, без разговоров, там на 5-м стуке, наверное, такой сочный такой, потяжечка такая. Все, я подсекаю, вытаскиваю этого налима, танцую там около лунки, кричу, этот первый налим там, все. И ты представляешь, у него на пузе свежая рваная рана, дырка прям, из него печень торчит из этой раны. И меня сразу же осенило. Я вот его подбагрил полчаса назад, и он тут же клюнул вот через полчаса. У меня просто почему-то никаких сомнений не было, что это именно эта рыба. Но это было удивительно, конечно. Налим с такой раной, и ему все равно, вот он еще и питается. Ах. Ну, сегодня вечер явно удался. Поймали по рыбе. Класс. Ах ты красавец, а? Свети. Свечу. Подход. Отлично. Старые лунки, да? Старенький. Я прям дал ему. Ага. О, смотри, что сопротивляться. Хорошенький. Смотри, дергает. Вот это. Давай. Юрка! Красавец, Какой красавец! пузатый, а! Какой пузатый! Какой взял, ну симпатяшка. Класс, крючочек справился, все хорошо. Ой, красивый, а? Фоточку? Да, давай, конечно, прям мне нравится. Ну что, как подошел? Как клюнул? Ну, такой тык, касание такое, раз, я все понимаю, ага. Даю ему паузу, ну, вот эту паузу не дергаю, так вот Да. просто чуть-чуть. Красавец, мужчина просто, ты понял, кто после этого? Как я рад тебе, господи, мы уже домой же собрались. Да, вот Сказали, все, последний последний лук. Вроде как 10 часов, все, вот, и... Ой, Слушай, ну это такой где-то Родимый полторашник, мне кажется. Смелый. ой, вообще нравится мне. Для этого нашего места это просто отличная рыба. Класс. Можно посидеть еще, Юрка. Конечно, давай посидим. Должно быть. Может, выход действительно. Вот результат нашей вылазки сегодня. Первая поездка за налимом в этом году, 30 ноября. Удалась? Мы довольны. На этом все, ребята. Пока. Мужик, клюет что-нибудь, нет? Нет, сижу только минут 10. Ну ладно. Друзья, сегодня второй день. Второй. Воскресенье, 1 декабря. Первый, да. 1 декабря, и мы приехали на налимы. Сегодня поставим поставушки, посидим, посмотрим. Вчера поймали 3 налимов. Сегодня, если хотя бы столько же поймаем, я буду счастлив. Это будет круто. Поставушки мы что, с карасем? На карасика, да? Сейчас покажу, как буду ставить. Ну, тут простейшая снасть. Леска 0,4. Основная леска, потом ставлю вертлюжок. Перед ним 2 скользящих груза, пулька и поводок небольшой, крючок. Налим когда берет, груза лежат, леску вытягивает и сразу звонит, сопротивления не чувствует. Насадим карасика. Маленький карасик. Вот такой вот. Они даже меньше еще есть, кстати. Чешуйку. Чешуйку убираешь, да? Да, все, вот он, никуда не денется. Пошел, родимый. Отойди чуть-чуть. Опа. Включи фонарик, а то может темно там. Ага, во, хорошо. Уже пора светить. Смотрю как-то. Все. Вот так вот. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Намотал.
поставил. Что тут как у нас? Все, начальчика есть небольшая. Достаточно. И когда клюнет, смотри. Ну понятно. И бежишь к нему. А то с обычными светлячками, которые постоянно зеленые горят, Да. у тебя стоит, допустим, штук 6 на таком расстоянии хорошем. Где-то дзынь-дзынь. Делаешь стойку сначала такой, изображаешь работу мысли на лице, куда бежать. Пытаешься услышать, насколько там. Да, если услышишь. А он же бывает дернет, и потом просто стоит и посасывает его там. Ну или червяк, креветку. Больше нету дергов. И вот так ходить потом. А тут темнота, и сразу начинает работать этот фонарик. Знаешь, куда бежать. Давай. Давай. Такой красивый бутербродик такой. Красивый бутербродик, а? Тюлечка. Тюлечка, креветочка и Червячок. червячок. Ну как тут не соблазниться? Так, посветим на него. Чуть-чуть. Ультрафиолетиком. О! Ну все, погнали. Да, вот течение послабее сегодня. Но есть. Это хорошо. Бывает же вообще нету. А это плохо. Все, включаю свет. Есть поклевочка. Есть поклевочка. Есть. Жует. Опа, есть. Есть, Вовка. Вот он, красавец на карасика. Мамон. Нормально, слушай, съел, да? Да, смотри, все красиво. Не удержался. Да. Смотри-ка, мы тут стучали рядышком. Сейчас будет и у нас тогда. Стоечка сработала, класс. Красиво, здорово. Уверенно взял он его? Вообще сразу тук-тук и потащил. Да. Четко. Давай. Классно. Молодец. Ну, видишь, карасик работает, а вот обычные такие мертвые насадки, креветка, червь, там тюлька, что-то нет. Игра нужна, потому что... Да. Есть контакт. Сидим, пьем чай. Ничего не происходит. Самолет в небе летит. Летит в небе самолет. Я пью чай. А Вовка? А Вовка просто сидит и медитирует. Опа. Контактик. Где? Ну, нагнулся же он у тебя. Ага, качает. Ну-ка, давай. Что будет дальше? Да, что-то там происходит. Ага. Ну, давай, прояви как-нибудь себя. Да, что-то происходит там. Есть! Хо-хо-хо! Вован, отличный налив! Ну, здорово, ребята. Здорово заглотил. Прям. Да, вон в желудок уже прям заглотил.
Ну, классно. Карасик тут. Вот вчерашняя, эта точка, да, сработала. Вов, чуть ниже твоя. Ну как, чуть. Понял, вижу. Метра два, наверное, ниже. Ну вот. Так здорово заглотил, что только вот такими вот вытащил я щипчиками. Прям уже из желудка я его доставал. Ну так аккуратненько его. Один раз только колокольчик сработал и все. В остальном он просто покачивал. Даже в один момент я видел, как ослабла леска. Вот такие вот доночки мы поставили с Вовой. Оснастка очень простая. Основная леска идет 0,4 здесь. Сверху у меня 2 пули. И вертлюг. Поводок. Крючочек такой какой-то. Все. Налим, когда берет, получается, то он без сопротивления вот это протаскивает. И спокойно заглатывает. Сейчас насажу карасика. О, покрупнее карасик. Опа. Что у нас? Еще 2 карасика есть. Хорошо. Какой, а? Алимер-то хороший. Больше килограмм явно. Ставлю кружок, чтобы не мерзла лунка. Хотя сейчас тепло, но зимой вот присыплю его снегом, и все, и нормально, лунка не мерзнет. Сейчас закреплю. Вот так вот. Классно. Все. Что ж, сегодня воскресенье, вот 1 декабря. И на стук пока что у нас с Володей ни одной поклевки, а на донке поймали уже 2 налима на карасика. В общем, даже неплохо. Вроде подход был. Подход? Ага. Не мог же я ошибиться, нет? Загар! Есть! Есть, качает. Ну давай, дружок. Хорошо он брал. Что там сейчас происходит? Качает? Нет? Это было явно. Карасик на месте. Да, ну, пожевал и бросил, не смог проглотить. Возможно, был не крупный. Есть, красавчик. Наконец-то. Небольшой. Небольшой? Ну, непонятно. Красавец. Ух ты. Что тут там сопротивляется у тебя? Фонарик прикрою. Сопротивляться, Валка, красавец, ты мужчина просто. Что сюда надо вернуться. Да, молодец, что сюда вернулся, он тут. Отлично. Молодец. Хорош. Фоточку. Хорош, красивчик. Да, ребята, наконец-то у нас налим на стук.
Настук под завершение, так сказать, вечера. Да, сегодня 3 поклевки у нас на донке. 2 результативные, 1 холостая. И вот этот вот первый, единственный настук. Молодец. Почувствовал дерг, сначала такой Да, дерг. да. Потом какое-то ослабление, снова опять раз, и чувствую, уже заедает. И... Ну, молодец. Отлично. Спасибо. 9 часов. Да, 9? 9? Ну, без 5. Да. Он где-то вот с 8 до 9 вот поклевывать начал. И вчера тоже. Да. Ну что ж, а на этом все. Мы сейчас соберемся, поедем домой. Увидимся. На следующих рыбалках. Да, пока. Пока.